Доброе утро. Четверг, 20 февраля. За бортом у нас 13 градусов, и погода наконец-то у нас испортилась. Дует сильнейший просто ветер с сильнейшими порывами. Домик прямо вот очень-очень сильно шатает, короче. Вот, поэтому сегодня из домика мы уже точно никуда не выкопаемся. Вот посмотрим. Вот, я себе готовлю завтрак. Ну, как готовлю завтрак? Завтрак белка приготовила. Куру, картоху и тому подобное. Пытаюсь салатик резать. С одной рукой салатик режется что-то как-то это... Дольше обычного. Вот. Совершенно не хочется выходить на улицу. Там ветрено. Температура 13 градусов. Да, море видно. Да и хорошо. Это, сижу такой и на мысли ловлю. Типа, мерзкая погода. Да это разве мерзкая погода? Вон в Болгарию вообще все снегом завалило. В Грузии народ жалуется, то, что солнце выходит по праздникам небесной канцелярии. Там вообще уже люди забыли, как солнышко выглядит. А у нас все замечательно. Солнце светит, солнечные панели заряжаются. В домике в нашем тепло. Да вообще кайфово. Так что нужно будет сейчас собраться силами, одеть на себя побольше одежды и пойти погулять. Вот. Ну, это мысленно себя заставляю. Ветер вроде затихает, и потихонечку продумывается программа в нашей деревне автодомной. Ну, типа программа на ближайший день. Кто-то думает из колодца воду черпать ведром, чтобы машину помыть. Кто-то планирует ехать за водой, за продуктами. Короче, такая вяло текущая программа. Все из-за непогоды. Жунечка сидит. Че, будешь выходить? Пойдешь на улицу? Пойдешь? Не пойдешь? И что сидим тогда? Ну, выходи, красотка, выходи. Не хочет выходить. Давайте. Это окошко. Так что, короче, вот так. Кстати говоря. Помните, в одном из выпусков рассказывали про то, что ребят не пустили на караван? Так вот, караван им разрешили ввести спустя 3 недели. Разрешили на месяц. Вот, короче, там... Я даже не буду рассказывать, как это все дело удалось. Это удалось через адский геморрой. Поэтому, если кто соберется на Кипр ехать своим караваном, прицепом, даже не пытайтесь. Геморройчик еще тот. Но ребята хотя бы месяцок смогут отдохнуть в своем прицепе, изучить свой остров. А еще мы с Жунечкой научились гулять. Я медленно иду гуляю, кошка гуляет медленно за мной. Ну, иногда отстает, правда. Жунь, пошли. Я тебя что, ждать буду, что ли, а? Вот, и так, короче, потихонечку мы и гуляем с ней. Тоже неплохо. На море вряд ли она дойдет, она вообще шума моря боится. Вот, ну посмотрим сейчас, как далеко она зайдет. Жунечка, пошли. Погодка, да, распогодилась чуть-чуть. Жунечка, давай, поспеши. Сегодня долларом закупался. И на бирже ценник прям вообще очень приятный. Что-то по 90-35 получилось закупиться. И тут что-то такое... А у меня до сих пор еще в голове что-то вот этот курс новогодний по 102. И я что-то раз смотрю, 90. Так приятно. А в голове сразу, ага. В этом месяце мы, значит, на 12% больше потратить можем. Короче, пока что этот курс радует. Ну, конечно, когда он был по 60, по 70, он еще больше радовал. Вот, ну, после 102, 90 тоже приятненько. Вот. Так что настроение огонь. Вот, вышел. Белка, короче, не хочет сегодня никуда ходить гулять. Решил я один пойти бродить куда-нибудь далеко-далеко. Кстати, говорит, острова у нас точно.
Так что вот так вот. Поднимаюсь на эти барханы. Так мы что-то, короче, и не решились покататься на них. Я первый прокладываю след. Так и не решились покататься. Я как представлю, что потом песок надо будет высыпать отовсюду. Так сразу было желание прокатиться. Теперь хочу как-то спуститься теперь вниз и пойти дальше по берегу. Пройти, чтобы меньше песка нагребсти. Ладно, попробуем пройти по песку. Покажу, где мы стоим. Вон там. Вон беленький. Где? Вот это наш хвост. Это ребята стоят. А с той стороны вот так. Как дюна выглядит с виду. Наверное, тоже пока непонятно. Продолжаем идти вперед. Эта прогулка получится такая молчаливая, потому что ветер дует и дует. Я понимаю, что в микрофоне это будет адский шум, уж простите. Но виды от прогулки мы вам покажем. Высота интересная, прям какие-то ванны. Ну как какие-то ванны? Прям реально ванны. Ну надо же, а. Прикольно. Очень прикольно. Красиво выглядит. Вот так вот выглядят эти ванны. Забавненько. По факту, если будет прям это тепленько, но море будет холодным, можно приходить в эти ванны купаться. Классно. Забавное место. Вот это все это бывшая лава. То есть, когда вулкан какой-то формировал эту землю, прям видно, лава текла, а воду остывала. Ну, потому что по-другому это сформироваться никак не могло. Ну, классно. Конечно же, классно. Такого я еще в глаза вживую никогда не видел. Похоже на лаву, конечно же. Такие бороздки. Вот и погуляли. Находил я сейчас 5 километров за час 20. Не знаю, хорошо или это плохо, но мне норм. Вот, после вчерашней прогулки Белка говорит, то, что у нее ножки устали, забились. Мне пока норм, нужно возвращаться в те старые вот это. Я же раньше на роликах мог по 30 километров херачить, а. Ой, на велосипеде вообще безгранично. Ничего, сейчас наберем эту форму. Вернемся в прежний ритм. Что еще хотелось сказать? На душе так тепло, то что мы понимаем, то что в ближайшее время нас ждет еще Турция, Грузия, Армения. Но вот то, что немножко расстраивает, то, что непонятно, что будет потом. Планы в голове есть, конечно же, но, как там говорится, это расскажи про свои планы, и там что-то произойдет, и что-то уж не помню. Вот. Это, конечно, классно, то, что до следующего Нового года у нас планы есть. А планов не появится. Ну, опять на зиму в Турцию вернемся, с кем не бывает. Ну, лучше, конечно же, в Турцию больше не возвращаться. Поднадоело она нам. И Кипр тоже. А с их ценами и подавно. Ну ладно, поживем, увидим. Посмотрим. Самому интересно, как перемотать. Где же мы все-таки окажемся в следующем году? Вечерний костер.
по плану пожарить мяско. И все. Вот такая вот у нас получилась интересная серия этого выпуска. Такая неторопливая, расслабленная. Ну, в принципе, день был такой неторопливый, расслабленный. Никуда не спешили, никуда не суетились. Вообще нравятся такие дни. Поэтому, ребятушки, спасибо, что посмотрели. За комментарии отдельное спасибо. Так что увидимся завтра.